Верва да, да, да. а -а -а. не пришла, да? Не пришла и не будет. В понедельник якобы встретится журналист, что тоже под большим вопросом. Потому мы что, что глаза, она глаза, она смотреть не хочет. Она уходит в отпуск. А, она уходит в отпуск. Так надо девочкам. Девочки. Да, а какие мы заправляем взять? Светим а заправлять человеку, который вот тут серьезный бизнес. Горицман она... он хочет взять главный офис, а школу перенести куда-нибудь. Нам это не нравится. славно и С этим центром привели быстро до тоже своих учителей. Преподаватель была такая Хавченко, в группе продленного дня, потом психолог подтянулся, все остальные члены этой организации. В это время они э, э, подписывали документы на ведение программы Ушинского. Программа Ушинца, они никому на всякий случай учебники не показывали, не показывали. вообще не показывали. И учебники эти появились, первый класс получил только в сентябре месяце в конце, у меня е! ребенок там учился. Там получалось, что учебник по чтению, это было родное слово Ушинска, вот 1864 года, да, и математика, 1957 года. Потом они... Во-первых, они не учились Они все время писали только э, в тетрадочке клетки, печатные буквы, карандаши. Мой, не, мой ребенок там учился. И целыми днями молились. А они нарушали... У них у, очень высокопоставленные лица их прикрывали. Тут нас открывал наш этот центр с папой. Папу, Зимин, Папу, Мирошниченко. Да, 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 да. А подавали ну, они потом на что она будет прийти в будний день поговорить. Я знаю, я поняла, о чем речь. Да. Это продление десяти на да. Да да да, да, да. да, да, да. да. И они у -у -у. вот и София, то есть у них в проекте София, да, и да, София да. Я и... поняла. Да? Я еще, кроме прессы, я еще инициатор с Бережей и мы уже об этом писали. Но о, да, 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 Вам да, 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 да. надо обратиться к Ебуру, Но, чтобы... У нас, кстати, я могу вам дать просто, чтобы вы для информации. Там... Может, у вас есть эта картина Или нет этой картины? Смотрите, я вам сейчас покажу. Но у меня больше есть информации. Я могу сейчас сюда написать свой e-mail, и я могу потом вам сбрасывать то, что... У нас. Контактные телефоны есть. Вот видите, какая картинка душевная. Душевная картинка, да? Я вам сейчас полностью этот пакет документов дам. Но это не все, там у нас Вы не против, если я реально передам журналистским журналистское бюро Сведомо? Конечно. Мы ищем контакты, мы ищем. Мы первое время искали, журналисты никто не хотел. Это 81 41 город Сейчас, секунду. Извините, пожалуйста, а вот что. Вот, вот, вот. Я вообще, я избиратель, я журналист. Я просто председатель родительского комитета. Девочки, ручку мне. Мы очень давно ищем. Ребята, ручка на, на журналист. Вот. Потому что мы хотим, чтобы это появилось в масс-медии, чтобы состоялось. это появилось на телевидении.